Теперь ты у меня ростик, або Даник, або або Саш. Ну, я начала мне снимать. Нравится, мне нравится, ростик, кто что там живет. И и ты знаешь что да? Mm -hmm. Ростик, кто что там живет. И ой говорю Саша Йоги балки И Даник. Mm -hmm. эм, э... Алена, мы сейчас снимаем. Первую часть логови... О, добрый день. У нас просто заклинило что-то. Вы и... простите. И конь, и не заклинила, я просто ехать, хотела его завантажить, но, но что-то пошло не так. Да, вот что-то пришло... пошло не так, вы простите нас. Хотели снять э, там все остальное? Короче, вы, надеюсь, поймете, но у меня что-то заклинила планшет. Господи. Да, у нас что-то заклинуло. заклинула. заклинуло. Ходи, повторяйте это. Слизь меня. И мы жьем орехи. На-на, На-на-на-на-на. Ой, видите? Орех. <Долег>. Да, откусовый. Видите? Да. Ой, господи. Молодец Он очень вкусный. Ладно, мы сейчас, наверное, перезрёмся на паузу и потом продолжим. Хорошо? Подожди с ним свой орешек, и будем ходить. Будем показывать наш двор. Мы будем показывать другую серию. Пошлите. Сейчас, подождите. И мы продолжаем. Скушали, У нас другая серия. Это первая серия, Ален. И да, ее зовут Алена. Правда, Алена? Давай ворон им покажем. Нет, это... Небо, дверь, ногами. Видите, какое небо? Чуть-чуть, конечно, затуманено, облака не чуть странные. Я забыла, как он называть, в природе в Чили. Давайте посмотреть. Мы по природе это в Чили, но мы забыли. Это было еще давно. Еще была осень. Мы ходим в другой класс, будем ходить в третий. Да, мы сейчас в втором, мы с Аленой учимся в одном классе, в одной школе и так дальше. Так, я хочу вам рассказать о нашем дворе, как мы учимся и все я хорошо. Историю давай. И вообще историю расскажем о нас. Итак, сейчас я вам покажу двор Алены. Видите, правда? И там она живет. Сейчас пройдемте. Пройдемте, пожалуйста. И вот она там живет. Сейчас я пробежусь чуток, чтобы было быстрее. И вот она там живет. Здесь вам видно. Вот там. Да. Иду, иду. Бежим. <связываем> <он> <связываем> ну, будут давиться. пароль прилетела. Да я, я, я э, историю я хочу рассказать. Мы сейчас вам расскажем историю про успокоился, ветер, А я Морис. не успокоился. Синю. Конечно. Вот. Простите, она сейчас так песок помешает. Да, ветер сильнейший. Да, очень сильный. Ой, думала, было теплее. Кстати, итак, начнем историю. Итак, мы родились, я родилась. Эм. И кто я, я родилась в 2008 -го года. Я по гороскопу э, на крыса. Крыса на половину рыбы. Хе. Ну, там в одном гороскопе на рыба, по другому она еще там крыса. Вот. Сейчас мы опять присядем и будем рассказывать. Я родилась 19 э, июня. 12 лыпня. Мама не так удобно, все их путаю. Июня, наверное. Мне подскажите, пожалуйста, в комментариях. 2007 года. Я раньше, я старше на Алену на один год. Мне восемь, и сейчас. висим тоже. Да. Ну, она чуть меня младше, но на прошлый раз было Не за раз висим, и я тоже висим. Мне тоже висим. Мы, я спочатку... Нам два и восемь роки. А спочатку было... ту, ту. Опять уже остро. Мне вкусно попадается. Итак, я родилась, моя мама живет в Киеве, папа живет тут красный что я у бабы Кати жил. Потом его бабушка. Скажи, кто такая баба Кати? Расскажу потом. Сначала про своих родителей. Мама, нам... А ви сначала поженились и одном. Более папа. Бабушка, баба Катя, это моя бабушка, И она уже померла. И бабушка не умерла. Ну, умерла. Ласково так скажу, но это не очень даже ласково. Жалко, конечно. Мне теперь и бабушка, баба Маруся тоже померла, тоже прабабушка. На тебе стики обычные. Бабушки. Они же не и Папа, папа мой был бабы Кати, но мама Баба, ну, баба Маруся не светит. Так бы я сначала пришла ношень і потім они повезли. Бабушка поймала. Ой, я не знаю точно дату. Бабу Катя, вроде бы... Было... Не-не, я ще була доросла. Шість сім десь. А баба Маруся померла м -м, весной. Не краский ход. Я жалко заплачу Ай, ладно. Не будем, не будем оглушенны, а будем... и печках. тоже Что поделать? бесконечно! Мы с тоже. Хочешь? Я... Мы... София! Ладно, ладно. Мы вам потом расскажем историю, когда мы закончим, хорошо? Угу. Итак, сейчас я буду продолжать. Конечно. Конечно, как же. Ням-ням. -ня. Потом я народилась в Киеве именно. Потом они приехали в Житомир. Потом они сначала были бабушки в Гане, потом бабушки Юзи, потом у Хрещенова, потом тут. Надеюсь, вы поняли, у меня был переезд 2016 год. А что? Короче, миллион лет, короче. Харуч, харуч. У меня люди, будут люди. Харуч, И главное, чтобы было будет... смешно. Кто такой Алена? Дэн... София, моя самая лучшая подружка. Как и... как и она мне. Итак, я сейчас расскажу о себе, потом Алена о себе. И да... А что, Михаил? Слушай, мой папа родился в Локсине, Можете посмотреть. 23, 23 червня. Да, а год не скажу. И мамы тоже, я не помню. А мама 5 жопни. 5 октября вроде бы, да? Октября? Да, спасибо. Мы просто на Украине, мне удобно месяц и... И еще ролики в да. и, и еще моей сестры, ой, мы... Мои моей подружке тоже умер был братик. Он о. только родился, и он умер. А, как это о а чем? Это был, так, это был молчок. Так, это секрет. Никому не говорите. Тише сделайте на этом моменте. Да, никому не говорите, потому что это большой секрет никому. А, а кто так есть фиксики. Я <связь> большой. большой секрет, который это случилось. Вы смотрите, фиксики? Ответьте а, в комментариях? А. Да. Смотрите, пишите вопрос. И переписывайте вопрос и отвечайте на него. У нас будет много вопросов. Конечно. Не да, меня. подписывайтесь на канал. Сони Джунь <связь> и Алена Бембееви. У тебя а. нет канала и подписывайтесь на наш канал. За... За... За здоровьем вас до другой серии. Может еще, может поболтаем еще. В другой серии Алена расскажет о себе. Сейчас я. Ну, о семье будет влог. Моей влог семьи, так что... Так что все. Подписывайтесь так. на канал Всемирная сеть хочу пожелать хорошего здоровья и все такого. Няшки, вы, короче, няшки, вы лучшие. И пишите в комментариях. Мы еще удалить канал. Ладно, бай-бай.